Слава, Слава нашему Господу, время Господней вечери. И Иисус говорил своим ученикам, сие творите в мое воспоминание. И принимая Господню вечерю, мы имеем связь с Господом, и мы осознаем то, что Он заплатил за нас. И вот Он, как Он тоже говорил своим ученикам, что блаженные очи ваши, видевшие, он говорил за себя, как пророки это хотели увидеть. Но мы, мы не буквально видим Иисуса и не буквально можем на Него смотреть, но мы можем пользоваться теми благословениями и пользоваться тем, что Он сделал для каждого из нас. И я хотел бы зачитать стихи из знаменитой главы Исаия, 53 глава, с первого стиха. «Кто поверит слышанному от нас, и кому открылась мышца Господня?» И представьте, нам открылась эта мышца Господня, та задумка и то, что Господь хотел сделать для спасения каждого человека. Оно нам уже открыто, и мы можем этим всем пользоваться. Он был презрен и умолен пред людьми, муж скорбей и изведавший болезни. И мы отвращали от Него ли, ли, лицо свое, Он был презираем, и мы ни во что ставили Его. Но Он взял на себя наши немощи и понес наши болезни, а мы думали, что Он был поражаем, наказуем и уничижен Богом. Но Он изязлен был за грехи наши и мучим за беззаконие наши. Наказание мира нашего было на нем, и ранови его мы исцелились. Все мы блуждали, как овцы, совратились каждый на свою дорогу, и Господь возложил на него грехи всех нас. Господь сделал для нас то, что никакие наши дела, никакие наши поступки, они не смогли бы это сделать. И только посредством крови Иисуса Христа, мы можем приходить к Богу, мы можем стоять пред Ним. И это большое благословение. Как Он говорит, что мы были, каждый на свой путь, мы выбирали свой путь. Но теперь посредством крови Христа мы все Божьи дети, мы имеем это благословение. И давайте с благодарными сердцами мы поднимемся, помолимся, поблагодарим нашего Господа за то, что Он простил нас. За то, что Он помиловал нас, за то, что Он подарил нам это спасение и прощение грехов. Спасибо тебе, Господи, за твою милость, твою любовь, твою благодать, за все твои благословения, Боже, которые мы имеем в Тебе, Боже. Спасибо тебе за прощение грехов и за то, что Ты помиловал нас, простил. Спасибо тебе. Мы славим Тебя и любим. Во имя Иисуса, Аминь.